Друзья, всем привет! Я рада вас приветствовать на своем канале и хочу поделиться очень простым рецептом приготовления пасхальных куличей. Рецепт настолько прост, что вам даже не придется касаться теста руками. И для приготовления нам нужны будут следующие продукты. Их список вы видите на экране. Также он будет продублирован под видео в описании, а я предлагаю поскорее начать. Приготовим миску большого объема и наливаем сюда теплое молоко. Опару будем делать сразу в миске вот в такой большой, чтобы потом не пачкать посуду. В ней в дальнейшем будем замешивать тесто. Всыпаем сюда сахар и дрожжи. Я использую сухие дрожжи, но можно использовать и свежие. Если будете свежие использовать, то их нужно брать в 3 раза больше, чем сухих. Примерно где-то 50 грамм. Перемешиваем смесь и отправляем в теплое место, чтобы дрожжи разошлись и опара слегка поднялась. Примерно минут на 20. Тесто мы будем готовить на желтках, поэтому отделяем желтки от белков. В желтки всыпаем сахар, ванилин. Можно использовать ванильный сахар и щепотку соли. Все взбиваем в пышную пену. Итак, желтковая смесь у нас готова, она побелела, на ней появились такие пузырьки и полностью растворился сахар. И тем временем у нас уже подошла опара, сверху можно видеть такую шапочку. Отправляем сюда желтки с сахаром, цедру лимона, можно и со свежего лимона цедру снять, у меня уже готовый, сливочное растопленное масло, растительное масло. И просеиваем сюда муку. На миксере меняем насадки на насадки для замешивания теста и перемешиваем массу. Замешивать тесто нужно примерно минут 8-10. Итак, наше тесто готово. Накрываем его пленкой. Делаем на пленочке проколы, чтобы тесто дышало. И отправляем в теплое место на 1,5-2 часа, в зависимости от того, насколько тепло будет у вас в этом месте. Тесто у меня постояло 1 час 15 минут и вот так великолепно поднялось. Убираем пленочку и всыпаем сюда сухофрукты. У меня здесь изюм и клюква. Перемешиваем. Изюм, конечно же, с клюквой нужно заранее помыть, обсушить хорошенько, чтобы вода в тесто не попадала. Подготовим формочки. Выпекать будем в таких вот магазинных формах. Берем 2 ложки и раскладываем формочки, заполняя их примерно на 1/3. Как мы видели, тесто хорошо поднялось, поэтому оно поднимется еще раз. Подравниваем шляпку, чтобы она была ровненькой. И затем ставим в теплое место, тоже примерно на час, пока наши куличики не поднимутся. Если сверху видны сухофрукты, постарайтесь их утопить, чтобы они не горели при выпечке. У меня получилось 6 куличиков. Они постояли у меня примерно около часа и, как видите, очень хорошо поднялись. Сейчас мы их ставим в духовку в разогретую до 180 градусов и выпекаем до полной готовности. Готовность проверяем палочкой, протыкая. Если не останется теста, значит кулич готов. Куличи запекались у нас 30 минут. Проверяем их шпажкой. Они полностью готовы. Сейчас им даем возможность немножко остыть и убираем упаковку. После того, как куличи слегка остынут, вот таким образом порвать бумажку от формочки. Вообще, если бумажку оставить, то куличи будут дольше храниться. То есть можно, например, испечь заранее и дать им в таком виде постоять, а украсить уже непосредственно перед Пасхой. И сейчас приготовим глазурь для того, чтобы наши куличики украсить. Глазурь будем делать белковую.
Нам будет нужен 1 белок, взбиваем его в пену. Добавляем лимонный сок, нам нужно примерно 1 столовую ложку. И потихоньку всыпаем сахарную пудру. Сахарной пудры на 1 белок нам нужно будет 200 грамм. И продолжаем взбивать. Итак, глазурь готова. Она получается вот такая густая. И пока глазурь у нас не застыла, наносим ее на поверхность куличей. Сразу же посыпаем посыпками. То же самое делаем с другими куличами. Друзья, вот такие красавцы у нас получились. И всего из полукилограмма муки. Тесто очень мягкое, воздушное, а сами куличи легкие и вкусные. Обязательно возьмите рецепт на заметку, он вам точно понравится. С наступающей всех Пасхой! Мира, счастья и добра в ваш дом. Всего вам доброго, до свидания.